소중한 시간 가운데서 제가 만난 애터미를 한번 화면으로 전달해 드리도록 하겠습니다. Сегодня я хочу вам рассказать о том, как я встретил Атоми. Поделюсь сейчас с вами экраном. 화면을 공유해서 진행을 한번 해보도록 하겠습니다. 혹시 화면 잘 보이시나요? 네. 그럼 시작을 하도록 하겠습니다. Начнем лекцию. 자, 첫 번째 제목은요, 애터미를 통해 세상을 연결하다입니다. Первая подтема– это связать мир с Атоми. 먼저 저에 대해서 간략히 한번 설명을 드리도록 하겠습니다. Сначала немного расскажу о себе. 이거는 제 승급 사진이고요. 여기 계신 또 이미영 국장님과 또 이렇게 같이 무대에 오를 수 있어서 되게 저에게는 보람 있는 자리였습니다. Это фотография с моей церемонии награждения, и также вместе со мной, мастером Шаронской розы Имьон, также мы вместе награждались. Очень замечательное время было. 네. 제가 이 자리까지 온 거는 숱한 우여곡절이 많았고 또 저는 애터미를 만난 계기가 굉장히 어려움이 많았어요. 그래서 그 과정을 한번 말씀드리도록 하겠습니다. До встречи Атоми я столкнулся со множеством трудностей, и сейчас хочу рассказать. 여기 보시면 이제 제가 애터미를 하기 전 그리고 하면서의 저의 직업의 변화가 되겠습니다. Сначала хочу показать о том, какая у меня профессия была до встречи с Атоми и как менялся мой профессиональный путь. 저의 전직은 아이들을 가르치는 학원 강사였고요. 또 애터미를 만나면서부터 제 직업은 애터미와 학원 강사를 겸업을 했고, 또 그리고 애터미를 전업하기도 했고, 그리고 또 쓰리잡으로 애터미를 진행하고, 현재는 겸업으로 애터미를 진행하고 있습니다. Сначала, до встречи с Атоми, я был преподавателем в центре для детей. Далее я совмещал преподавание и Атоми. Также я был лектором в Атоми, и следом я совмещал три работы вместе с Атоми, и сейчас я также совмещаю свою основную работу преподавание и Атоми. 제가 저희 센터 이름을 안양 1등급 센터라고 지었습니다. Название моего центра, где я преподавал, это было в городе Анян, и он назывался «Центр номер один» в городе Анян. 1등급이란 뜻은 1타 강사, 즉 1등 최고를 키워내겠다라는 다짐으로 지은 이름입니다. 그래서 오늘 이 자리에서도 최고의 강의를 한번 시작해 보도록 하겠습니다. Почему я так назвал свой центр? Для того, чтобы люди, которые приходили в этот центр, становились номером один. И также с этой отдачей я и проведу сегодняшнюю лекцию. 보는 이 사진은 제가 아팠을 때 사진인데 섬뜩한 사진이기 때문에 빨리 넘겼고요. 네. Эти фотографии с момента, когда я болел. Первая фотография не очень приятная, поэтому я ее быстро пролистнул. 제가 가지고 있는 병은 희귀난치성 크론병이라고 합니다. У меня есть редкое трудноизлечимое заболевание, которое называется болезнь Крона. 제가 이 병 때문에 열심히 하고 있던 학원 일을 그만두게 되었고 많은 아픔 때문에 어려운 시간을 보내기도 했습니다. Из-за этой болезни я оставил преподавание в центре, и также очень было тяжело из-за нее. 주 증상은 입에서 항문까지에 원인 없이 염증이 생기고 피가 나기도 하고 그리고 잘못되면 고름이 생기거나 터지기도 합니다.
И самое основное, что вызвало эта болезнь, то есть по всему телу, внутри всего тела, внутри организма появлялось воспаление, также очень сильно кровоточило. 이 사진은 제 팔인데 약에 대한 부작용 때문에 모든 겉 껍질이 벗겨져서 팔이 접으면 피가 나기도 하고 이때 아무것도 바를 수 없는 되게 어려운 상황이었습니다. Сейчас на фотографии вы видите мою руку в прошлом. Это был побочный эффект от лекарства, которое я пил, и также вот эта кожа, которая шелушилась, она отходила и также кровоточила. 온몸에 이런 자국까지도 생기기도 했죠. И также по всему телу появлялись такие пятна. 그리고 결국 장이 터져서 저는 장을 잘라내는 수술을 받기도 했습니다. И также в итоге порвался желудок, и также была совершена операция. 저는 결국 제 배꼽에 성형 수술을 처음으로 받게 됐네요. И в итоге это была моя первая операция такая на пупок. 그래서 제가 이 투병을 하면서 제 몸무게가 40kg대까지 빠지기도 했습니다. И из-за болезни также мой вес доходил до 42 килограмм. 그러던 중에 제가 이렇게 건강도 좋지 않고 회복을 하고 앞으로 뭘 해야 되나 걱정을 하던 찰나 애터미와 기적적인 만남이 이루어졌습니다. И в этот момент, когда я очень сильно болел, когда получал лечение и не знал, что дальше делать, как чудо, произошла встреча с Атоми. 장이 좋지 않기 때문에 시중에 있는 요거트나 요구르트를 잘못 먹으면 하루 종일 가스가 나옵니다. 그래서 친구들과 한번 놀이공원에 갔을 때 저 화장실에 3시간 동안 있었던 적도 있을 정도로 그 정도로 가스가 많이 나와서 어려움이 있었습니다. Так как у меня были трудности с желудком, если я ел обычный какой-то йогурт, то газ наполнялся в желудке, и из-за этого тоже очень я страдал. Помню, как-то с другом мы поехали в парк, и я просидел в туалете 3 часа. 그래서 저는 이 제품에 대해서 궁금증이 생겼어요. 도대체 어느 회사 제품이지? И поэтому у меня появился интерес, что же это за продукт, чьей же он компании. 그런데 외숙모께서 이거 선물 받은 거라 나도 어디서 구매했는지 모른다는 답변만 돌아왔습니다. Но этот продукт мне подарила жена моего дяди, и когда я спросил, где она его купила, она тоже сказала, что не знает. 나중에 알고 보니까 저희 외가댁 옆집에 회장님이 이사 오셨는데 회장님께서 이웃들에게 선물로 준 제품들 중에 하나였던 겁니다. И после я узнал, что у родственников дяди неподалеку к ним переехал туда человек и всем раздал, всем соседям раздал подарки. И так вот, пробиотик был одним из них. 회장님 입장에선 우연치 않은 리크루팅이 된 것 같죠? И это был такой рекрутинг, поиск потребителей, да, который он сам даже не подозревал, что совершил. 제가 애터미를 택한 계기는 이 건강적인 문제도 있었는데 제가 가르치던 학원에서 아이들이 엄청나게 많이 줄기 시작했고 또 하나 온라인으로 강의를 하기 시작했습니다. И почему же я выбрал Атоми? Из-за проблем со своего здоровья и также, так как я преподавал в центре для детей, а, я очень сильно заметил, что количество детей начало резко снижаться, и также большинство уроков перешли в онлайн-формат. 그래서 요즘에 제가 이런 찰나 건강도 좋지 않고 이런 시대의 변화까지 있어서 제 직업에 대해서 굉장히 고민을 많이 하고 있던 찰나였습니다.
Поэтому это был такой момент, когда я начал задумываться о своей профессии. 또 제가 애텀이란 도구를 잡게 된 영상 몇 가지를 보여드리려고 하는데요. 이런 변화 때문에, 내가 단순히 육체로 하는 일은 어렵겠구나라는 생각을 하게 만들었습니다. Я покажу несколько видео, которые натолкнули меня на бизнес Atomi. И из-за именно таких изменений, я и начал задумываться о профессии. 자, 하늘을 나는 자동차가 등장을 하기 시작했고요. 다음 Начала, 영상으로 한번 начали 가보겠습니다. появляться летающие машины. 영상으로 가보겠습니다. 자, 그리고 요거 같은 경우는 저희 이제 좌측 화면은 2023년 영상이고요. 불과 2년 뒤인 2025년의 영상입니다. Видео сейчас, которое вы видите, слева это видео, созданное искусственным интеллектом в 2023 году, справа в 2025. Несмотря на разницу всего в 2 года, результат очень сильный. 좌측 영상은 누가 봐도 어색하고 우측의 영상은 말을 안 하면 실제라고 해도 잘 구별이 가지 않을 것 같습니다. Слева, видео слева, оно явно странное, но справа, если нам не сказать, что это видео создано искусственным интеллектом, мы бы не смогли бы понять. 네, 다음 영상은 한국의 유명한 배우였습니다. 이분이 돌아가신 분이에요. 암으로 돌아가셨는데 이분이 AI로 복원이 돼서 딸과 지인들과 대화하는 영상입니다. Следующее видео, на видео знаменитый актер, который уже скончался из-за рака, но его воспроизвели, и через эту голограмму он смог, то есть его дочка и его родные смогли с ним пообщаться. 좌측에가 돌아가신 분이고요. 우측이 살아있는 그분의 딸입니다. 이게 몇 년 전 영상이라 퀄리티가 그렇게 높지 않은데도 불구하고 실제 사람처럼 대화를 하고 있지요. Слева мужчина — это актер, который скончался, и справа это его дочь. Несмотря на то, что видео сделано несколько лет назад, но при этом все равно они общаются между собой. 다음은 자율로 움직이는 AI 로봇입니다. Далее это робот, ИИ робот.
아, 이 로봇들이 어떤가요? 이 사람들은 저처럼 아프지도 않고요. 저처럼 월급을 달라고 하지도 않고요. 그냥 내가 필요한 것에 해달라는 모든 것을 다 해줍니다. Как вам эти роботы? Роботы никогда не болеют, они не просят зарплату, но при этом они делают все, что я скажу. 내가 애텀이란 도구를 택해야 될 때 이런 이들과의 경쟁이 과연 될까? 내가 이들보다 언어를 잘할 수 있을까? 내가 이들보다 더 가르치는 걸 잘할 수 있을까? 라는 깊은 고민에 빠졌습니다. И на тот момент, когда я выбирал будущую профессию, чем заниматься, и рассматривал Атоми, я подумал, смогу ли я соревноваться с роботами, могу ли я знать язык лучше них, могу ли я преподавать лучше них. 네, 제가 애터미를 만나서 제품에 대해서 아까 유산균처럼 제품의 효능도 있었고, 그리고 분명히 시대가 발전하는 가능성도 보았습니다. 하지만 제가 선뜻 애터미를 잡을 수는 없었습니다. На тот момент я попробовал пробиотик, который мне очень понравился. Я увидел результат. Также я понимал, что Атоми будет расти и развиваться дальше. Но я не сразу смог ухватиться за эту возможность. 왜냐하면 저는 불법 다단계에 가본 적이 있었기 때문이에요. 그 Потому 불법 다단계에서는 말이 안 되는 것들이 있었고, 그래서 저는 애터미를 만나서 설명을 들었을 때 믿을 수가 없었습니다. Потому что до этого у меня был опыт в нелегальных сетевых компаниях, там были очень плохие условия, и когда я услышал маркетинг-план компании Atomi, я не поверил. 이 불법적인 회사에서는 5천 원짜리 제품을 30만 원에 판매를 했고요. В нелегальной компании сетевого маркетинга, продукт который стоил $4, продавали за $230. 당연히 판매가 되지 않았습니다. Конечно, такой продукт не продавался. 하지만 애터미에서 설명들은 990원짜리 칫솔을 약국이랑 마트에 가서 확인해 보니 3천 원가량에 판매를 하고 있었습니다. Но когда я познакомился с Atomi и продукт, который стоит, себестоимость которого является там 80 центов, я сравнил и продавали его за там $3. 저는 믿을 수가 없어서 애터미 세미나에 참석했고 약 1년 동안 애터미를 알아보게 됩니다. 분명히 뭔가 함정이 있을 거야라는 생각을 가지고서요. И меня это очень удивило, я не мог поверить, и поэтому я решился сходить на семинар о Томе. И в течение 1 года я начал изучать больше о Томе, при этом все же думая, что что-то, скорее всего, там такое будет. 충격적인 거는 그런 아무런 함정이 없었습니다. Но за это время, пока я изучал о Томе, ничего такого не выявилось. 네. 제가 여기 계신 분들한테 한 가지 설명을 한번 드려보고 싶어요. 이게 보시는 거는 휴대폰입니다. Я 이거를 휴대폰이 아닌 한 단어로 말씀하실 분이 계실까요? И я хочу вам кое-что сегодня рассказать. Смотрите, сейчас на экране это телефон. И есть ли такой человек, или сможете ли вы сказать это одним словом? 누군가는 컴퓨터라고 하고, 누군가는 은행이라고 하고, 누군가는 TV라고 하고, 누군가는 전화라고 할 겁니다. 하지만 이거는 일부분이지 모든 것을 담을 수는 없습니다. Кто-то скажет, что это там банк, кто-то скажет, что это компьютер, кто-то скажет, что это там сотовый телефон. Все они будут правы, но и все равно каждый не сможет перенести смысл до конца. 마찬가지 질문으로 애터미가 아닌 다른 한 단어로 설명하기도 굉장히 어렵다고 생각합니다. И точно так же я думаю, что о Томе очень сложно объяснить каким-то одним другим словом. 왜냐하면 쇼핑몰을 포함하고 있고, 네트워크 마케팅,
플랫폼 비즈니스, 프랜차이즈 사업, 유통 사업, 그리고 교육 사업, 이 모든 것을 포함하고 있기 때문입니다. Так как Atomi включает в себя все вместе, и онлайн-магазин, и компания сетевого маркетинга, дистрибьюционная компания, онлайн-платформа, обучение и так далее. 그러면 우리 주변에서 이런 독특한 구조를 가진 애터미와 비슷한 비즈니스를 제가 한번 찾아봤거든요. И я также начал искать, есть ли что-то похожее на бизнес Atomi. 한국에는 이를 브랜드 커넥터라고 합니다. В Корее эту деятельность называют бренд-коннектор. 이 사람들은 위탁 판매처럼 다른 사람이 만들어 놓은 거를 소비자한테 연결하는 역할만 합니다. 마치 애터미처럼요. Эти люди соединяют производителя и потребителя, точно так же, как Atomi. 자, 여기 나온 사업자들이 실제로 그런 쇼핑몰을 운영하는 셀러입니다. И на фотографиях вы видите владельцев таких магазинов, которые занимаются такими продажами. 그런데 애터미와는 비슷해 보이는 형태지만 많은 차이를 가지고 있습니다. Но несмотря на то, что эта деятельность похожа с бизнесом Atomi, они различаются. 이 브랜드 커넥트는 나만 사용해서는 이득이 없거나 굉장히 제한적입니다. В такой деятельности, как бренд-коннектора, там нету выгоды от того, что я просто буду использовать. 그리고 애터미에 올라와 있는 제품과는 달리 여기서 내가 판매하고자 하는 제품을 직접 런칭을 하고 가격까지도 정해야 합니다. И также, в отличие от Atomi, владельцы таких магазинов, они должны самостоятельно связываться с поставщиками и также устанавливать стоимость в своем магазине. 내가 만약에 제일 저렴하게 파고 있는 제품이 다른 사람이 이거보다 더 싸게 판다면 저는 경쟁에서 밀려나게 됩니다. И, например, если я устанавливаю какую-то стоимость, но другой человек устанавливает стоимость ниже, чем моя, тогда, конечно, здесь мне уже становится тяжелее. 그리고 판매 순위가 떨어지는 순간 더 이상 판매가 이루어지지 않고 애터미와는 달리 상속도 가능하지 않습니다. И в такой ситуации, если мой продукт уже теряет, падает в рейтинге, то, конечно, он не будет продаваться. И также, в отличие от Atomi, такой бизнес не передается по наследству. 그런데 이와는 달리 애터미는 나만 사용해도 큰 혜택이 있습니다. И здесь чем отличается Atomi? В Atomi, даже если просто я буду использовать, я получаю выгоду. 제가 직접 제품을 런칭할 필요가 없고요. Мне не нужно напрямую связываться с поставщиком и выставлять товар. 절대 품질, 절대 가격의 최고의 제품으로 가격 경쟁도 필요 없습니다. И также у меня нет конкуренции в стоимости, так как это продукт абсолютной качества и абсолютной цены. 그리고 3대까지 상속도 가능하죠. И также Atomi передается в наследство до третьего поколения. 그러면 이런 애터미가 과연 내가 직접 할 수 있을까라는 의문을 가지시고 사업자분들이 궁금증을 가시는 분이 굉장히 많았어요. И именно поэтому очень много людей начали заинтересовываться в бизнесе Atomi и задаваться вопросом, смогу ли я. 이 애터미란 회사가 저는 처음 들었을 때 쉽게 믿을 수가 없었던 부분이 이러한 부채가 없는 점이었습니다. 그만큼 회사가 안전하다는 뜻이었죠. И когда я начал изучать компанию и бизнес Atomi, самой удивительной частью было то, что у компании нет кредитов. Это также означает, что она очень стабильная. 애터미보다 훨씬 큰 많은 기업들도 사업이 확장되면서 무리한 투자를 하다가 부도를 맞는 경우가 많았는데요.
Потому что компании даже больше, чем Atomi, расширяясь, они также инвестировали сверх своих сил. 하지만 애터미는 무리한 빚을 내지 않고 애터미에 가진 자본으로 회사를 확장해 나가고 있습니다. Но Atomi а, такой способ не выбирала, поэтому только своим капиталом расширялась. 그리고 저는 이 부분이 굉장히 놀랐는데요. 글로벌로 유명한 삼성전자와 비교했을 때도 회사의 신용 등급이 밀리지 않고 오히려 높은 수준이었습니다. И также этот момент меня тоже очень сильно удивил, потому что у компании Atomi кредитный рейтинг превышал даже кредитный рейтинг большой компании Samsung. 그리고 저에게 가장 인상 깊었던 한 부분은 또 아자몰의 오픈이었습니다. И также для меня очень удивительной частью это было открытие Азамол. 아자몰은 전 세계의 유일한 비즈니스인데요. 왜냐하면 대부분 모든 네트워크 회사는 자사 제품만으로 사업을 합니다. И Азамол это такой единственный бизнес во всем мире. Почему? Потому что обычно все компании сетевого маркетинга продают только свой товар. 하지만 이 아자몰은 전 세계로 유명한 아마존을 비롯해서 중국의 테무, 알리 이런 것과 같이 다른 브랜드를 런칭해서 애터미 회원들에게 더 특별한 가격으로 판매를 하고 있습니다. 물론 Но 포인트도 제공을 하죠. Но что делает Азамол? Точно так же, как всемирно известные площадки Amazon, Али, Тему, Азамол предоставляет продукты разных брендов у себя на площадке специально для участников Атоми за очень приятную стоимость и также предоставляя баллы. 지금 한국에서는 차량을 렌트해서 계약을 해도 저에게 포인트를 주고요. 휴대폰을 계약해도 저에게 포인트를 주고요. 제가 입던 오늘 이 옷도 모두 아자몰에서 저는 구매를 했습니다. 모두 저한테 포인트가 적립되었죠. А за мол мы можем взять в аренду автомобиль, также приобрести какой-либо продукт, подключить телефон и также одежда, которая сегодня на мне также была приобретена в Азамол, и при этом мы получаем баллы. 터미 제품은 약 700가지가 채 되지 않지만 아자몰의 제품은 벌써 10만 가지가 넘어갔습니다. А, В Атоме сейчас продукции примерно 700, но в Аза более 10 000. 만약에 이 아자몰에 차량이 런칭되고 곧 한국에서 예정 중인 주유, 기름을 넣어도 저에게 포인트를 주고요. 또한 제휴, 가맹점에서 머리를 자르거나 음식을 사도 포인트를 주려고 준비하고 있답니다. И сейчас также Азамол готовит, чтобы мы также, заправляя автомобиль, мы могли получать также и баллы, также и готовят сотрудничество с другими предпринимателями. Например, мы можем пойти постричься и также за это получить баллы. 아자몰도 애터미와 마찬가지로 글로벌로 진출을 시작했는데요. 이제 추후에 어마어마하게 확장을 해나갈 것 같습니다. И Азамол точно так же, как Атоми, выходит на мировой рынок. И думаю, в скором времени он действительно возьмет глобальные обороты. 제가 여러분께서 이 모두 무료로 창업받은 애터미 쇼핑몰이 얼마나 대단한지 제가 실제로 한번 비교를 해드리도록 하겠습니다. И я хочу сегодня вам показать, насколько это удивительно, то, что мы получили нашу онлайн-платформу как Атоми бесплатно, сравнив с несколькими примерами. 보시는 한 번쯤은 다 보신 브랜드일 겁니다.
맥도날드란 브랜드인데요. 전 세계 120국가에 진출해 있고요. 또 메뉴는 한 수십 종이 되고요. 제일 중요한 거. 여기를 내가 운영하고 매장을 차리려면 한국 돈으로 약 10억 원 정도가 필요합니다. И я думаю, все знают этот бренд, да, Макдональдс. М, Макдональдс присутствует примерно в 120 странах. Также адаптация меню под локальный рынок, рынок каждой страны. И самое важное, франшиза Макдональдс стоит около 1 миллиарда вон. Это примерно 770 тысяч долларов. 하지만 이런 비용으로 창업을 해도 우리가 임페리얼이 되어서 애터미에서 버는 매월 1억이라는 금액보다 더 벌기가 쉽지가 않습니다. Но и здесь, даже если мы покупаем франшизу, то такие деньги, которые мы вложили, зарабатывать сложно. При том, что в Атоме мы доходим до такого заработка, дойдя до Империал Мастера. 자, 다음은 스타벅스 커피숍입니다. Далее, 마찬가지로 네, 대략 전 세계적으로 많이 진출을 해 있고요. далее кофейня Starbucks. Также филиалы по всему миру. 수십 종의 메뉴와 굿즈, 스타벅스 상품을 판매하는데요. 여기는 내가 건물을 가지고 있어야만 오픈을 할 수가 있고요. Также большое меню и также других товаров от Starbucks. Но здесь мы можем открыть франшизу Starbucks только если у нас есть свое собственное помещение или здание. 그리고 여기 나오는 매출을 이제 이 건물주, 이 스타벅스에게 제공을 하는 건물을 가지고 있는 사람한테 제공을 하는데요. 하지만 마찬가지로 임페리얼만큼의 소득이 되지는 않습니다. И здесь, если человек покупает франшизу Starbucks, то этот человек должен также делиться прибылью. Но точно так же, владея франшизой, мы не добьемся заработка Imperial Мастера. 그렇기 때문에 여기 계신 여러분들은 이런 비용, 수십억 원을 들이지 않고 이거보다 더 많은 돈을 벌 수 있는 온라인 쇼핑몰을 무료로 오픈받으신 겁니다. И поэтому сейчас присутствующие здесь люди, вы бесплатно получили бизнес, в котором не нужно вкладывать огромные деньги, но который может принести вам намного больший заработок. 요거는 회장님께서 회원들이 불안해해서 초반에 이 회원들한테 당신들 할 수 있다, 우리 회사 잘 될 거라는 영상을 담아준 겁니다. Сейчас на экране это видео слов председателя участникам в самом начале, который говорил, что они все смогут. 이 말씀을 드리는 이유는 우리가 방금 설명드린 것처럼 회사 안정성 있고요. 제품 좋습니다. 하지만 이 일을 운영하는 CEO의 마인드가 굉장히 중요합니다. И почему председатель так говорит? Потому что мы имеем онлайн-магазин бесплатный, также отличную продукцию, но и очень важно иметь настрой владельца. 애터미에서 런칭하는 제품이 아까 말씀드린 절대 가격, 절대 품질이라고 말씀을 드렸죠. 그래서 타 제품들과 간략히 비교 영상을 한번 담아봤습니다. Я говорил, что продукт Atomi имеет концепцию абсолютная цена, абсолютное качество, поэтому немножко покажу вам примеры с другими продуктами. 정리를 해드리면 절대 가격, 절대 품질입니다. 가장 품질은 좋고 가격은 가장 저렴합니다.
И подытожим, что мы можем увидеть из данной таблицы, что Atomic действительно это абсолютная цена и абсолютное качество, то есть самое лучшее качество и, соответственно, этому качеству самая низкая стоимость. 실제로 저희 이제 어, 형제라인의 본부장님이 제품을 쓰고 이런 효능을 보이셨죠. EP 스킨 부스터와 시너지 앰플을 같이 사용한 60대 후반 분이십니다. Это фотография Стар-мастера из параллельной ветки. Она добилась такого результата благодаря EP-бустеру и синергии ампулам. 그리고 마찬가지 형제라인 사업자분이신데요. 최근에 나온 루트바이탈 탈모 전용 제품을 쓰고 5주를 한번 지켜본 결과입니다. И также на фотографии видите партнера из также параллельной ветки. Он использовал набор для волос Root Vidal, который вышел относительно недавно. Это результат за 5 недель. 그리고 요거는 저희 라면인데요. 제가 의심이 되게 많아요. 그래서 애터미 제품이 뭐 하나가 나오면 실제로 찾아서 비교를 해봅니다. Это фотография, которую сделал я. Я всегда ко всему отношусь с подозрением. Поэтому, когда выходит новый продукт от Atomi, я всегда его тоже сравниваю. 이게 몇 년 전 가격이라 그때 당시 기준으로 말씀을 드릴게요. Я скажу по стоимости, как это было на тот момент, несколько лет назад. 어, 좌측이 이제 여기 스프랑 요게 보이는 게 애터미 라면이고요. 우측이 똑같은 회사가 제조하는 감자라면인데 가격은 30%가 더 비싸지만 원료가 들어간 거 보면 애터미가 더 많이 들어가 있어요. Слева вы видите рамен от Atomi, справа это также рамен из картофельной лапши того же производства, но который продается в другой компании. И если мы посмотрим на количество содержимого, то рамен другой компании он проигрывает, но при этом его стоимость превышает в 30 раз. 가격은 약 25%가 쌌는데 더 맛있었습니다. 더 많이 들었고요. И несмотря на то, что рамен от Atomi, он был дешевле, но он был намного вкуснее. 그리고 요거 같은 경우는 저희 이제 형제라인 본부장님께서 애터미 제품을 잘 드시고 실제로 병원 가서 완치 판정, B형 간염 보균자가 있으셨거든요. 이거를 또 이렇게 진단을 받은 사례도 있었습니다. Также сейчас на экране вы видите это, это справка из больницы, также Star Master из параллельной ветки. У него был гепатит Б, но после того, как он принимал химохим, то вот это, он принес эту справку о том, что гепатита Б больше нет. 그리고 저희 이제 제품에 논의도 있었죠. 저는 개인적으로 논의가 너무 좋았던 게 제가 장 문제로 인해서 해모임을 잘 소화를 하지 못합니다. 그래서 논의를 먹어봤더니 저한테는 이 힘든 장에 논의가 도움이 굉장히 많이 되었어요. И сейчас на экране вы видите результат от приема нони. Нони мне очень подошел, так как у меня были проблемы с желудком, то мой желудок не мог переваривать химохим, но выпив нони, мне полегчало. 해모임도 이런 피부 관련으로 도움을 많이 주고 있지만 논의 역시도 굉장히 많이 피부에 도움을 주고 있습니다. И химохим очень хорошо помогает при таких кожных заболеваниях и также нони. 다음에는 제가 애터미 수당에 대해서 한번 말씀을 드리려고 합니다. 자, 제품이 좋고 회사의 CEO 마인드가 좋고 그리고 모든 이런 것들이 좋아도 만약에 나에게 돈이 안 되면 소용이 없겠죠. И сейчас также хочу немного рассказать об ам, выплатах в Атоме. Первое, да, мы узнали, что у нас отличный продукт.
Далее, также очень важен руководитель компании. И третье, конечно же, у нас должен идти заработок. 실제로 저희 애터미 수당 체계를 상박하우라고 합니다. На самом деле а, основная цель нашего маркетинг-плана она установлена вниз веток. 실제로 이 애텀이 초반에 현재는 이제 약 수당 체계가 5만 얼마 정도 이제 엔가가 되죠. 그런데 이 금액은 네트워크 마케팅을 비교해 보면 굉장히 상위권에 속해 있습니다. И сейчас, например, у нас выплата составляет 55 тысяч вон, это примерно, сейчас вам скажу в долларах, примерно $38. И на самом деле, если мы сравним это с другими компаниями, то мы находимся м, наверху рейтинга. 다른 회사의 경우 소실적에 약 10에서 12%를 주기 때문에 30만 포인트를 이걸로 계산하면 약 3만 원에서 3만 6천 원 정도를 제공해 줍니다. Потому что другие компании на выплаты определяют примерно 10-20%, и если от 300 тысяч баллов считать эти проценты, то это примерно выходит 30 тысяч вон, 32 тысячи вон, и примерно $24. 제가 예전에 성공자분의 하루 매출을 본 적이 있어요. 그분은 하루에 소실적이 4억 정도가 뜨더라고요. И 하지만 애터미에서는 상한선 때문에 하루에 120만 원 이상을 주지를 않죠. И как-то я видел офис, мой личный офис высокого лидера в Атоме, и у него за один день товарооборот проходил в а, 400 миллионов PV. Но так как в Атоме у нас есть верхний лимит, то максимальный ежедневный заработок это $1000. 하지만 다른 회사에서는 4억에 10%만 돼도 하루에 약 4천만 원입니다. Но если в других компаниях от этих 400 миллионов 10%, то это будет всего 40 миллионов. 때문에 애터미는 밑에 직급자한테 더 챙겨주고 위에 직급자는 어느 정도 돈이 벌리기 때문에 수당을 줄였다는 구조입니다. То есть это означает то, что в атоме участникам, которые находятся внизу, им определяют большее количество выплат, но участникам, которые находятся наверху, так как они уже достаточно зарабатывают, им на выплату определяются меньше. 여러분은 120만 원의 애터미를 택하시겠습니까? 하루에 성공하면 4천만 원의 다른 네트워크를 선택하시겠습니까? Что вы выберете? Ежедневный доход в Атоме в $1000 или в другой компании? 하지만 그 4천만 원의 수당 안에는 내 파트너의 어려움이 포함되어 있습니다. Или в другой компании, где доход составляет 40 миллионов, но при этом наш доход в 40 миллионов означает, что наши партнеры сталкиваются с трудностями. 이런 후원 수당, 저는 이거를 조댕이 수당이라고 합니다. 열심히 떠들면 받을 수 있는 수당이기 때문이죠. И я называю эту выплату выплату благодаря нашему рту, потому что мы ее можем получить, рассказывая, рекомендуя продукцию. 두 번째로는 저희가 직급 수당이 있는데요. 이를 저는 팀 보너스라고 합니다. Далее у нас есть мастерское вознаграждение. Я называю это командным бонусом. 여기도 굉장히 중요한 비밀이 숨어 있는데요. И здесь тоже скрыт очень важный секрет. 만약에
애터미가 독특한 구조가 있죠. 판매사 때는 매출로 달성을 하지만 팀장서부터는 내 하위의 파트너를 두 명, 두 명을 키워야 합니다. Как у нас создана структура. Чтобы нам стать мастером продаж, мы должны за период набрать по 2,5 миллиона баллов. Но чтобы получать последующие уровни от бриллиантового мастера и выше, мы должны взрастить по 2 мастера с двух сторон прошлого уровня. 만약에 애터미가 계속해서 매출로 직급을 승급할 수 있다라고 하면 상위 직급자분께서 밑에 직급자를 도와야 될 의무는 없습니다. 하지만 애터미는 내 산하의 직급자를 키우지 않으면 내가 승급할 수 없는 구조라 반드시 둬야 되는 협력 성선의 구조입니다. Например, если бы в Атоме был бы другой маркетинг, и каждый уровень мы бы повышали товарооборотом под нами, тогда высоким лидерам у них не было бы причины помогать лидерам, которые находятся внизу. Но благодаря тому, что в Атоме структура построена так, чтобы высокие уровни только а, помогая партнерам, которые находятся внизу, только так они могут вырасти. Именно поэтому происходит взаимопомощь и взаимодействие. 애터미에서 임페리얼이 되어 벌 수 있는 1억이란 금액은 CEO의 마인드를 우리를 향한 마인드를 확인할 수 있는 체계입니다. И в атоме, благодаря этой структуре, мы также можем увидеть вот, вот это сердце руководителя, ответственность, которую несут империал мастера. 애터미에서 임페리얼이 되어 내가 1억을 번다면 나만 버는 것이 아니라 내 파트너, 그리고 파트너의 파트너, 내 산하 모든 사람들에게 또한 소득이 돌아가는 일이기 때문입니다. И также то, что я становлюсь империал мастером компании Atomi, это означает не только мой доход, но также это означает, что мои партнеры, партнеры моих партнеров также зарабатывают. 물론 애터미보다 더 많은 돈을 벌 수 있는 일은 있겠지만 이런 모두의 성공을 하며 함께 할 수 있는 일은 저는 많지 않다고 생각합니다. Конечно, на свете есть и другие деятельности, благодаря которым можно заработать больше, чем в Атоме. Но я думаю, что такой деятельности, которая позволит зарабатывать, добиваться успеха всем вместе, ее немного. 여러분은 선택을 하셔야 됩니다. 지금의 애터미를 만나기 전에 일을 하시면 미래가 어떻게 될 것인지, 애터미를 선택한 지금 당장은 힘들지라도 그 미래가 훨씬 더 크고 밝은 것이 기다리고 있다는 것을 말입니다. И сейчас вам нужно выбрать, выбираете ли вы прошлую профессию, прошлую работу, но выбрав ее, подумайте, какое вас ждет будущее. Либо вы выбираете Атоми. Даже если сейчас тяжело, но подумайте, какое будет будущее. 지금 당장 눈앞에 보이는 이득을 위해서 애터미가 아닌 다른 일을 선택하게 된다면 여러분의 경쟁 상대는 사람이 아니라 아까 보여드린 AI가 될 수 있습니다. Но если вы для сегодняшней выгоды, ради сегодняшней выгоды выберете прошлую работу, то тогда вы будете конкурировать с роботами. 박한길 회장님은 말씀하십니다. 이 애터미를 택하는 것이 사랑하는 사람을 지키기 위함이다. 그러기 위해서는 간절한 꿈, 나의 인생 시나리오가 필요하다고 말입니다. И что говорит председатель Пак Хангель, что нам следует выбирать Атоми
ради людей, которых мы любим, для того, чтобы их защитить. А для этого нам нужно отчаянное, сильное желание, горячее стремление и наш жизненный сценарий. 다음은 애터미처럼 시스템 소득을 제가 일부 만들어 놓은 게 있는데요. 이거는 제가 친구와 함께 만든 음반입니다. И также я создал свой такой небольшой системный доход, как системный доход Atomi. Я с другом выпустил песню. 인생 시나리오에 적은 대로 음반을 한번 만들어 보겠다는 꿈을 적었는데 3년 빨리 이루어졌습니다. Я в своем жизненном сценарии написал, что я хочу выпустить песню. И моя эта мечта осуществилась на 3 года раньше, чем я планировал. 왜 제가 이것을 결정했냐면요. 저의 꿈이었는데 누군가는 말합니다. 노래를 잘하시나요? 아니요. 악기를 잘 다루시나요? 아니요. 작곡을 잘하시나요? 아니요입니다. 하지만 저는 제 꿈을 이뤘습니다. 애터미를 통해 사람을 만났기 때문입니다. И а, почему я выпустил эту песню? Меня спрашивают, хорошо ли вы поете? Я говорю, нет. Хорошо ли вы пишете музыку? Нет. Хорошо ли вы пишете песню? Нет. Но я встретил любовь, я встретил людей благодаря Атоме, и я встретил свою мечту. 제가 2021년부터 지금까지 모은 저작권료가 얼마인지 궁금하시지 않나요? И интересно ли вам, сколько я получил денег за авторское право с 2021 года? 한국 돈으로 약 2만 원입니다. 그리고 이 첫 정산이 이루어지는 데까지 약 7개월이 걸렸습니다. По-корейски это 20 тысяч вон, это примерно $14, и первую выплату я получил спустя 7 месяцев. 하지만 애터미는 어떻죠? 빠르면 바로 다음 주에 정산을 받을 수 있습니다. Но как предстоят дела в Атоме? Если мы быстро сможем получить, то за неделю. 그리고 만약에 이 5년이란 시간을 애터미로 바꿔서 계산하면 어떤 일이 벌어졌을 수 있을까요? Но если мы эти 5 лет перенесем в Атоме, что может случиться? 아마 누군가는 월 200만 원, 혹 누군가는 월 1000만 원, 혹 누군가는 월 2000 이상을 벌 수도 있는 시간이겠죠. Это то время, когда кто-то сможет зарабатывать $2000, $10 000 и даже $20 000. 그만큼 애터미는 여러분들께 엄청난 기회를 제공하고 있습니다. И настолько компания Atomi предоставляет каждому возможность. 다음도 마찬가지로 제가 인생 시나리오에 적은 부분인데요. 이 야구 선수입니다. 한국의 유명한 야구 선수인데, 이분을 위한 노래를 만들었고, 실제로 제가 덕분에 이분과도 만남이 이루어졌습니다. И также следующая моя мечта, которую я записывал в своем жизненном сценарии, на фотографии вы сейчас видите известного бейсболиста в Корее. Я для него написал песню, и у меня выпала возможность с ним также лично встретиться. 그래서 제가 마지막으로 여러분들께 드리고 싶은 말씀은요. 어, 애터미에서 모든 것을 투자하지 않고, 즉, 투자금이 없죠. 하지만 한 달에 1억을 벌 수 있는 기회를 얻을 수 있는 아주 큰 일이 애터미 비즈니스입니다. И что я вам хочу сегодня сказать, что в Атоме мы э, без взноса каких-либо финансов мы можем зарабатывать в месяц 100 миллионов вон. 그리고 나만의 성공이 아니라 우리 모두의 성공을 이룰 수 있는 소중한 일이기도 합니다. И также это тот бизнес, который позволит не только мне, но и близким людям добиться успеха.
여기 계신 모든 분들이 애터미가 아니라면 우리가 이렇게 만날 수 있는 일이 과연 있었을까요? И если бы не Атоми, смогли бы мы с вами встретиться? 저도 아직 성공을 향해 열심히 달려가는 중이고 아직 완전한 성공자가 아니지만 벌써 이런 소중한 분들을 만나고 저만의 소득을 만들어 나가고 서로 도움을 줄 수 있는 일에 매우 감사하고 있습니다. И несмотря на то, что я еще не добился полного успеха, я еще к нему только иду, но несмотря на это, я уже познакомился с вами, я уже выстроил свой какой-то доход и также развиваю активный бизнес. 어, 오늘 같이 이렇게 소중한 기회를 주셔서 제가 저의 이야기를 여기 계신 분들께 나눌 수 있음을 진심으로 감사드립니다. Я благодарю, что меня пригласили на сегодняшний семинар. Также благодарю за то, что вы выслушали сегодня мою историю. 그리고 모두 정상에서 만나서 함께 기쁘게 축하해주는 날이 오기를 응원하겠습니다. И также желаю каждому дойти до вершины обязательно, чтобы мы все с радостью друг друга поздравили. 모두 감사드립니다. Спасибо большое. Спасибо всем, кто сегодня присутствовал в нашем Zoom-семинаре. И, конечно же, благодарим нашего Ким Санг-Джонг Шаронского мастера за то, что он, несмотря на поздний вечер в Корее, нашел время, чтобы провести для нас Zoom-семинар. спасибо большое. 감사합니다. 이렇게 시간을 나눠주시고 우리들한테 가르쳐 애터미에 대해서 좀 이렇게 우리 모르는 척이도 있는데 저도 알게 되었으니까 너무 감사하고 싶습니다. благодарим всех. Спасибо, что в наше время зашли на наш Zoom-семинар. Встретимся в следующей неделе, ровно в понедельник, в 8 часов. Не забывайте обязательно сообщить своим партнерам, чтобы в следующей неделе обязательно зашли и были готовы. 감사합니다.